Привет всем! Пришла посылка. Она отслеживалась. Здесь у нас находится брелок сигнализации Starline B9. Доставлялась недолго посылка, как обычно, где-то в течение месяца. Но на почту за ней пришлось ездить 3 раза. Первый раз пришел, сказали нету, хотя она уже отслеживалась, что пришла. Пошел второй раз, опять не нашли, сказали нету. Ну, третий раз я уже, так скажем, заставил их поискать. И наконец-то нашли мне ее. Так что вот так вот у нас почта работает. Так, почему я заказал второй? У меня вот моя перестала работать третья кнопка. С чем это связано, не знаю. Она у меня то работает, то не работает. И я заказал новый брелочек. Ничем не отличается. Точно такой же. Так, перестала кнопка работать и почему-то стал аккумулятор. Ну, не думаю, что все аккумуляторы. Сначала, в общем, держал у меня аккумулятор где-то 3 месяца. Ставлю, держит нормально. Потом один аккумулятор окислился, и после этого у меня началось. Аккумулятор один ставлю на месяц, второй ставлю тоже на месяц. Дорогие покупал, и дешевые, и дорогие. На месяц, и все, и вот загорается он у меня, если видно. Батарейка, что вот одно деление осталось, и все. Правда, с этим делением я уже месяц, наверное, хожу с ней. Вот. И кнопка, третья кнопка. И она вот сейчас сработала. Когда хочет, срабатывает, когда не хочет, не срабатывает. Сейчас нету. Вот сейчас сработала. В общем, бывает вообще на нее давишь, она ну никак не реагирует. Я разбирал и смотрел, и вроде заработал, потом опять перестала. В общем, вот так вот. Ну и заказал новый брелочек. Так, сейчас я возьму батареечку, найду. Так, брелок заработал. Так, все кнопочки работают. Ну что ж, дальше будет у нас, будем с вами прописывать этот брелок в нашу сигнализацию. Так что не отключайтесь, смотрите дальше. Так, ну что, мы сейчас будем прописывать брелок Starline B9. Вот этот мой старый, вот этот мой новый. Буду прописывать их. Так. И еще один брелок мне надо будет прописать без обратной связи. Его тоже будем прописывать, так как я, почитав, понял, что все данные сотрутся сейчас. Поэтому мы будем первым прописывать новый брелок, вторым прописывать без обратной связи,
Ну и свой старый, у которого третья кнопка не работает, мы его пропишем третьим брелком. Для этого нам нужно найти кнопку валет. У меня она здесь с левой стороны находится. Нажимаем ее 7 раз. Включаем зажигание. И нажимаем первую и вторую клавишу. То же самое делаем сразу со вторым брелком. Что-то пошло, наверное, не так, да, у нас? Да, не прописалось. Надо выключить зажигание, наверное. Попробуем. Нет. Первый брелок прописался. Второй брелок. Второй брелок не прописался. Ну что ж, повторим тогда процедуру. Так, сейчас третий тогда еще проверим. Третий тоже не прописался. Повторим. Так, нажимаем кнопку валет 7 раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Включаем зажигание. И что-то у нас не так не срабатывает. Так, давайте повторим. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Включаем. Зажимаем. Первый прописался. Зажимаем. Прописался. Зажимаем. Прописался. Выключаем зажигание. Все. Так. Какой новый, какой старый. Так, вот это новый брелок у нас, он прописан первым. Закрываем дверь. Закрылась. Открываем. Все работает. Второй брелок. Закрываем. Открываем. Работает. Третий брелок. Сработал. Открыл. Все. Все брелки мы прописали, все три. Старый я на всякий случай прописал. Ну, этим я пользуюсь тоже часто. Кому что непонятно, оставляйте комментарии. Расскажу, что да как делал, если кому-то что-то непонятно. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока!